на битве факультета в 2014. Давайте поаплодируем. Сейчас на сцене появляется мой напарник. Ваши аплодисменты тоже должны быть. с каждым годом все больше и больше людей собирает в этом зале. И поэтому мы должны сказать огромное спасибо нашему студсовету. Ваши аплодисменты! Друзья, для того, чтобы вас разогреть, давайте для начала стандартная тема. Мы разделим зал пополам. Вот у нас есть левая половина, правая половина. Так, давайте. Правая половина у нас пока молчит. Правый сектор. Левый сектор, давайте громко поаплодируем! Хорошо, узнаем, кто громче. Давайте, правый сектор. <связь> Отлично. У меня сектор сыне объективно. Ну, а вас теперь пост... давайте вот так попробуем все вместе. <связь> Мы видим, что сегодня присутствуют флаги некоторых факультетов, которые они сегодня поддерживают. Друзья, давайте все вместе. Покричив поддержку своего факультета. нашим спонсором без которых наш праздник не состоялся. Это Альфа-банк. Альфа-банк. Банк, который знает об устойчивости все. Ваши аплодисменты, Альфа-банк! сити -пап. Съел и полетел. Уютная обстановка, низкие цены. Рай для студента! <звы> Горнолыжная школа оленей. Горнолыжная школа оленей организует вам незабываемый отдых в любое время года. И антикафе Кампус. Кто уже там был? Похлопайте, кто был уже в хаосе? А кто еще не бывал, обязательно посетите это прекрасное заведение. Друзья, конечно же, как любой наш конкурс, он не может обходиться без жюри. Так, давайте начнем. Проректор НТУ КПИ с начальной выходной работы Петро Алексеевич Киричок. Голова студентської ради КПІ Афанасьєв Дмитро. Почисний голова студентської ради КПІ та заступник про... з навчально-виховної роботи Олег Десятов. Представник Денцентру Майвей Олександра Кац. Прес-секретар НТУ КПІ Буйдан Євгеній. Руководитель по развитию бізнесу ПАО Альфа-Банк Ніколай Дацу. Проректор з навчально-виховної роботи Національного авіаційного університету Козачок Ярослав Вікторов. покажем, а как мы все-таки можем приветствовать наших гостей из Наупаклова. Завидующий сектором по работе с студентами Центра культуры и мистецтва Елена Олегина Фаршин. Надо сказать, как наши жюри должны ну оценивать наших сегодняшних участников. Собственно, жюри, у вас есть 10 баллов. 10 – это максимальная оценка. И за каждый творческий конкурс в каждой команде вы можете поставить максимум 10 баллов. От 1 до 10. После этого все это суммируется. Соответственно, максимально, если у нас жюри 9, это будет оценка 90. И дальше считается с нашими предыдущими этапами. Также у нас был спортивный и интеллектуальный этап. Да, вот. Еще есть такое маленькое множество, что каждый из факультетов написал о себе короткую информацию, которую мы будем читать перед каждым их выступлением. Итак...